Здравствуйте. Меня зовут Михайленко Максим. Я сегодня хотел бы рассказать вам про мою самодельную собаку из Эдиси. Вот и за мной вы видите прямо на доске алгоритм этой собаки. Вам покажу. В чем заключается алгоритм? Алгоритм заключается в том, что когда ей на датчик света показывают белый цвет, здесь показывает белый, нас садится, показывает на дисплее добрый веселый смалик и встает снова. А если косточка черная или его другого цвета, то тогда она садится только близко на 70 градусов. Это все мы зацепили. Сейчас я вам это продемонстрирую. Так, мы сейчас, сначала будем показывать черный цвет. если Всем спасибо за просмотр.